Добрый день, с вами канал EA Industry, и сегодня, ребята, поговорим на тему, почему не ходят саленблоки рычагов, почему они вылетают, почему они долго не служат. Давайте в этом разберемся. То, что касается саленблоков, вот, например, у этих саленблоков. Здесь есть направление саленблока. Вот, если на качественных, оригинальных саленблоках, либо на очень хороших брендах, мало того, что есть перед, зад, лево-вправо, видите, сам саленблок сделан конструктивно. И очень часто его прессуют как попало. Очень часто. Это не придумано, это так и есть. Стрелочки стоят, видите? 3 стрелочки. То есть специалист должен знать, как это устанавливается. На примере вот саленблок на другой автомобиль. Точно ж так же, видите, стрелочки идут. Очень часто это устанавливается как попало. Многие говорят, что я буду отталкиваться так, как стоял уже на автомобиле. Ребята, да, от этого можно оттолкнуться. Если вы сняли старый рычаг, для того, чтобы вам привез человек, вы привезли на замену, можно оттолкнуться при условии. Если там стоит либо оригинальный рычаг, и еще не меняли саленблоки, либо там стоит какой-то качественный, тогда можно от этого оттолкнуться. А если там уже стоит какой-то ширпотреб, то там и саленблоки могут как попало быть запрессованы. Вы привезли качественные саленблоки, человек оттолкнулся как запрессованный, там они запрессовал так, как стояло на некачественном рычаге. И получилось что они очень быстро вышли со строя. Либо недолго совершенно проходили. И потом не хочу такого бренда и всем буду говорить, что не советую. Так что, ребята, остерегайтесь подделок, устанавливайте профессионально. Понравилось видео, ставьте палец вверх. Подписывайтесь на наш канал, нам это важно. Мы занимаемся широким спектром автозапчастей. Hyundai, Kia, Deo, Chevrolet. Широчайший ряд японских автомобилей. Пишите в комментариях. Давайте обсудим эту тему. Всем здоровья, удачи, пока.